кавычки. Человеку, кого выскакивает там сердце, что у вас там выскакивает, положите руку там, именем Иисуса, ритмия сердца, я повелевал прекратиться. Пускай это сердце нормально бьется и перестает прыгать. Именем Иисуса Христа. Также человек, у кого проблема раны в голове, либо кровоизлияние или что такое, именем Иисуса, чтобы не была проблема в голове, я повелевал прекратиться также, чтобы все восстановилось в голове именем Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Потому что ты помазанный. Бытие 37 глава. Бытие 37 глава. Кто из нас может быть помазанным Богом в твоем деле? Если ты бизнесмен, ты хочешь, чтобы Бог помазал тебя на особый успех в твоем бизнесе. Если ты просто человек верующий, то хочешь, чтобы Божья способность, Божье вооружение, Божье помазание, Божья снаряженность сверхъестественно пошла на тебя. Кто хочет это? Хорошо. Многие из вас уже помазаны, но я буду молиться после этой проповеди. И, конечно, не сомневайтесь, что Бог услышит. Бытие 37, потому что ты помазанный. А если ты еще не помазанный, ты станешь помазанным. Аминь. Слава Господу. Тут нужно было бы считать всю главу. Но я не буду считать, у нас нет времени. Но всякий раз, когда мы желаем, чтобы Бог помазывал нас, как мы уже сказали, что Он это сделает, или некоторые уже помазаны, обычно мы думаем, что получить Божье помазание, что сразу после этого, то, что нужно делать, это побежать, исцелять больных и чудеса и знамения. Да. Это бывает, что после помазания сразу ты идешь, и Бог подкрепляет это. Но не только знамения и чудеса следуют за человеком, который помазан. Если ты помазан Богом, если Божья благодать и помазание приходит на твою жизнь, слушайте, что будет еще, кроме этого. Как только что Бог тебя помазывает, следом за помазанием, Бог начнет проводить тебя по школе подготовки. Некоторые из вас читали мою книгу «Пустыня в твоей жизни». Кто читал? В принципе, я думаю, что многие еще не читали. Фарес, выпустит эту книгу в новое издание побыстрее, чтобы люди могли читать. И вообще мои книги, люди, которые не читают, которые еще не покупают, вы зря не покупаете. Это может менять вашу жизнь. Книга это одно, проповедь это совсем другое. Но проповедь, которую я сегодня буду читать, это будет похоже на серию, которую я проповедовал, которую я написал в этой книге. Но это новое откровение здесь. Когда ты помазанный, потому что это обозначает, что Бог хочет тебя использовать. Это может быть как бизнесмен, как жену, как домохозяйка, или просто как верующий. Если мы говорим, что человек помазан, это значит, что рука Божья на этом человеке, чтобы этот человек мог идти и Божьей силой исполнить Божью волю. Да? И когда Бог принимает решение тебе помазать или помазывать, слушай, готовься к тому, что у тебя в жизни начнут происходить кое-какие события, которые тебе не совсем понятны, и которые не очень часто бывают приятны. Когда ты помазан, там, где ты есть, как музыкант, или как секретарь, или как продавец на базаре, если Божье помазание на тебе, ты должен пройти через школу, через подготовку. Но настолько бывают это подготовки тяжелыми порой, что некоторые предпочитали назвать эти подготовки испытания. Я думаю, что это хорошее слово. Испытание
И дайте мне, который его назвал наказание, потому что сына, кого отец любит, он будет наказывать. Но наказание отца или воспитание отца, или подготовки и испытания отца, это не для того, чтобы разрушить или разрушить этого сына. Это только для одной причины, чтобы улучшить его качество. И подготовка, о которой мы говорим, это подобно на подготовке, которой, человек, который работает с золотом, как называется, как его? Ювелир, это похоже на то, что ювелир делает золотом, когда он вынимает золото из земли, из металла, а потом пропускает его через огонь. Огонь, через который он пропускает его, не для того, чтобы уничтожить это золото. А кто вас знает, с какой целью? Чтобы всякие примеси, которые еще оставались в этом золоте, чтобы они уходили, и чтобы это золото стало чистой. Обычно, когда вы видите золото, допустим, когда я видел золото первый раз, свежее, или как это, я думал, что, это уже золото, это уже красиво, так блестит, чудесно. Оказывается, что оно еще недостаточно чистое. Вот подобно на нас. Обычно, когда Бог нас помазывает, только что мы думаем, у меня все подарки, я уже готов, я такой помазан. Но я не вижу проблем с собой, у меня нет проблем. Потому что мы блестим, мы часто думаем, что мы уже достигли самое лучшее состояние, то есть нужное состояние, какое оно должно быть. Допустим, я смотрю на свою жену сейчас. У нее оружие, это самое шея, как золото. И даже если это золото, я думаю, оно золотое. И мы думаем, вот это такое оружие золото. Слушайте, даже самое лучшее качество золота, когда вы смотрите на нее, да? Вы думаете, что оно, лучше уже не может быть. Но когда ювелир приходит, и если ты пропустишь вот это золото, которое ты думаешь, что оно самое лучшее, через огонь, обнаружишь, что все еще есть там примеси. Она нуждается в постоянном и регулярном ощущении. Это тоже как мы. Мы проходим через некоторые испытания, и мы думаем, вот теперь я уже готов на собственно. Я уже прошел такое, что уже я уже некуда больше. А Бог видит, что не важно, насколько чисто золото, она должна регулярно пройти через ощущения. Так что, когда у тебя есть испытания в жизни, не думай, что вот ты уже закончил экзамен, ты уже сдал экзамен, ты уже закончил школу или университет по Божьей школе. Не. Тебе необходимо всю жизнь вот так просто ощущаться, чтобы быть в лучшем качестве, как Бог может тебя использовать. Но внимательно слушайте мою проповедь сегодня. Из примера из жизни Иосифа я хочу провести вас через 5 пунктов. Те испытания, которые Бог сознательно допускает или посылает вам на пути в жизни, чтобы ты мог быть состоятельным, чтобы нести его помазание благодати. Но если ты живешь в твоем дворе, просто как христианин, или ты живешь в твоей семье, Бог, если Он спас тебя, чтобы ты нес туда Его присутствие помазания. И чтобы ты мог это сделать, лучшим способом Он уже тебя подготовит, и чтобы Его сила и помазание, Его благодать и расположение могла течь свободно через тебя. Но если мы возьмем жизнь Иосифа, посмотрите на Иосифа, хороший парень. И Библия говорит нам с 3 по 5 стихи, 37 глава, 3 по 5 стихи, что Израиль, Иаков, это его папа, Иаков или Израиль любил Иосифа более всех сыновей своих, потому что он был сын старости его. И поэтому сделал ему разноцветную одежду, и увидели братья его, что отец их любит его более всех братьев его, и возненавидели его, и не могли говорить с ним дружелюбно. И видел Иосиф сон,
и рассказал братьям своим, и они возненавидели его еще более. Братья и сестры, да, Иосиф был счастливым парнем. Он был счастливым мальчиком. Представляете себе, даже в семье, когда он еще был маленьким, он был любимым. Это повод для гордости. Это хорошее состояние. Это хорошее состояние души. Вы представляете, если ты любимый ребенок дома, ты веселишься. Ты, в принципе, безотказный. То есть, тебе дают, что ты хочешь в любое время. Его любили. И даже у него было, что не было у других. Папа его специально ему шил разноцветную одежду. У него 12 детей, но ему только такую. Он видел его в класс, свой класс, он свой уровень, свой стандарт, один, который отличался от всех мальчиков двора. То есть никто не мог сравниться с Иосифом. Он был элегантным, он был любимым и хорошо накормленным ребенком. И без проблем, у него все хорошо шло, еще все хорошо идет. И особенно, когда эта одежда не просто костюм серый, как у меня, но разноцветный, бросается в глаза. Братья и сестры, но когда это было до 4 стиха, но в 5 стихе Бог еще добавил к тому, что он любимый в семье, Бог добавил к его жизни его любовь. И, конечно же, мысли Иосифа должна была бы, слушай, Бог мне уже дает такие сны, и в этом сне также Бог проговаривает ему и доказывает ему, что он любимый Богом, и что он помазанный и призван на более высокие призвания, на более высокие счастья, чем всех опять. Слушай, он говорит, мне двойное повезло, значит. Я любимым дома, я любимым еще у Бога, я могу летать теперь. Ему повезло. Он хорошо себя чувствует дома. У него разноцветные одежда, и еще Бог дает ему сны. Слушай, ну повезло. Но послушайте, если Иосиф был любимым дома, и в знак любви отца к нему, ему была вышита эта разноцветная одежда. И он ходил, гордился этим и радовался, ему было хорошо. И было ему все безотказно. То, когда Бог начинает тебя любить, когда Бог начинает показывать тебе и проговаривать тебе, что ты особый, что ты помазанный, то Божье действие очень часто отличается от разновидной одежды. Его проблема в том-то и дело начались, его проблемы начались именно тогда, и после того, как он начал получить сны, именно подтверждение, что он любим Богом. Как только что Бог ему начал показывать, что ты помазанный, тут и все его неприятности начались. Слушай, братья и сестры, если ты помазанный Богом, наверное, у тебя тоже ты пришел к Богу не просто так. Мы все пришли к Богу каким-то достоинством. Вот кое-какое. Может быть, даже то достоинство, что меня зовут Сандей. Вот какое-то. Потому что когда Бог призвал Иосифа, он имел достоинство разноцветной одежды. И слушай, и когда Божий призыв пришел к нему, следующее действие Бога, Бог знал, что для того, чтобы Иосиф мог нести его призвание и исполнить его предназначение, ему необходимо поступить в школу подготовки. И в этой школе подготовки первый урок, который ему нужно было пройти, это лишиться его разноцветной
одежды. Представляете, это было его образом или объектом гордости. Это было то, что его отличало от всех. Это было тем, чем он чувствовал себя комфортабельно. Это то, что он олицетворил со своей личностью. Это то, что он считает своим особенством, то есть своим собственным, особенным. Ну, специальный вот его, значит, выделяет. Это мое лицо, значит. И Бог говорит, именно этому тебе нужно лишиться, чтобы быть носителем Божьего помазания. Алло, братья. В чем и где, или в чем заключается, или где твой разновидный одежда? Когда ты пришел к Богу. Что выступает как твой объектом гордости? Чем ты пришел к Богу, который для тебя, Господь, я дам тебе все, но только не это. Я дам тебе, Господь, все, но не трогай моего ребенка. Это мои боли. Я дам тебе, Господь, все, но вот это у меня. Это может быть привычка. Ты говоришь, Господь, конечно, ты классный. Господь, конечно, это классно, ходил в церковь. Я буду тебе служить, но пока оставь это, я не могу пока. Не трогай мои привычки. Это то, что, где ты чувствуешь себя комфортабельно. Где ты чувствуешь, что, я здесь, я в контроле. Братья и сестры, слушайте. Порой вынужден иногда нас с вами провести через кое-какие испытания. И ты молишься, Господи, реши эту проблему, Он не решает. Слушай, если ты молишься больше, чем 3 раза, или еще 5 раз за одну проблему и не решается, забудь об этом. Можно прекратиться. Может быть, этим способом Бог хочет тебя как раз изменить, улучшить. Он хочет, поэтому Он не отвечает, потому что если вдруг Он ответит, ты пропадешь. Он это тебе не поможет. Потому что если Он ответит и прекратит это испытание, ты не лишишься то, что тебя препятствует в Его благодати. А если ты не лишишься, ты вообще попадешь с этого призвания. Алло? Скажи соседу, когда Бог не отвечает на твою молитву, Он делает тебя добро, а не зло. Скажи соседу. Дай Бог, чтобы кто-то понял это. И много чего вам придется хорошо понять сегодня, которые помогут вам. Давайте посмотрим. Давайте посмотрим этот стих тут. 20 стих. Нет, сейчас 23 стих. Вы видите 23 стих. 37 глава. Написано, когда Иосиф пришел к братьям своим, они сняли с Иосифа одежду его, одежду разноцветную, которая была на нем. Это было, представляете, почему, когда его братья решили расправиться с ним, первое, что они сделали, первое, я тебе скажу, точно таким же образом, когда Бог тебя помазывает, и когда Бог хочет тебя использовать по-настоящему, чтобы ты стал его агентом, чтобы ты был исполнен его силой и благодатью. Вот то, что ты... Вы знаете, мы с вами в миру, у нас много разных вещей, которые мы накопились, которые мы, заслуживали, которые мы, которые зарабатывали, которые мы думаем, это мое, значит. Которые приобретали своим достоинством, значит, своим. Вот, значит, я такой хороший, значит. Или я,
Достиг наш. Человек, это правая нижняя сторона ноги беспокоит, вы не можете ходить нормально, кости. Я повелеваю этим ногам восстановиться. Именем Иисуса будьте исцелены. Слушайте, у нас все это есть. Допустим, когда Бог меня призвал сначала, я случайно читал одну книгу и прочитал там, что там написано, если Бог хочет тебя использовать, Он потребует, чтобы ты ему что-то дал. Я думал, Боже мой, а что Он потребует тут? И тут начал вычислять то, что у него Бог, список, который Бог говорит, что отдай мне это. А я говорю, Господи, у меня же ничего нет. А потом я начал считать, но я боялся. Вы знаете, что смешно. Я говорю, Господь, это говорит, что Он пустится. И тот говорит, что Он не спит по ночам. Говорю, ну, только не это, я не могу. Как это, я не буду спать всю ночь. Одну ночь, какую-то ночную молитву. Для меня в то время, мне было 19 лет, когда Бог меня призвал. В то время сон для меня, я никогда еще не пережил это, только на дискотеке, когда я танцую. Вот тогда не было проблем. Но чтобы просто так что-то молился, чтобы не спал всю ночь, я думаю, Бог только не это. Я сделал что угодно. Но я буду спать, когда мне хочется спать. Безобидное вроде бы, да? Но это не так тяжело. Очень часто, слушайте, мы слушаем такие проповеди, и мы боимся. О, Господь, только я не могу это отдать. Не переживай. Бог знает способы и пути. Через чего провести тебя, чтобы ты уже сам будешь говорить, Господь, да, побыстрее, я готов. Только собери. Но когда теперь нужно было собрать эту разноцветную одежду от Иосифа, если бы Бог ему предупредил, он бы не пошел нести своим братьям пищи, он бы боялся. Он говорит, я расстаться с этим. Но Бог знает как и когда. Не надо испугаться. Ты думаешь, я же не смогу это. Ты служить Господу, сохрани свою одежду. Да, сохрани свою светлую одежду. Когда Божье время приходит, Он начнет тебя пускать эти испытания по одному. И дойдет полностью до того времени, когда ты скажешь, Господь, да, я уже не спорю, добровольно отдаю. Допустим, как я победил то, что я могу сейчас, каждую неделю иду на ночную молитву. Я не могу делать теперь без ночной молитвы. После того, как я так молился, я думал, Бог уже ответил. 2 года я не ходил на ночную молитву. Но когда жажда Божья начала съедать меня, я сам пошел к одному брату, Руфусу. Я говорю, слушай, мы будем спать по пятницам. Мы единственные первые вдвоем начали в Советском Союзе ночную молитву. Вдвоем. Сейчас 1000 человек приходит на ночную молитву. А тогда просто жажда Божья захватила мою душу. Если бы я там переживал, а как я не буду спать, а как я что? Не надо переживать, Бог знает. И поэтому есть некоторые испытания, которые Бог сознательно допустит, чтобы только тебя научить некоторые вещи, которые тебе помогут потом в жизни. Второе, то, что меня испугало. Не испугало очень сильно то, что кто там говорит, что он постится по 3 дня. Он не кушает ничего 3 дня. Я говорю, будь мой 3 дня. Ты что? Не кушать 3 дня. А в то время максимум я постился только до 6 часов вечера одного дня, даже не помню. В то время. Но сейчас 3 дня поститься, это то же самое, что не поститься вообще. Но это не сразу пришло. Бог учил. И проводить через такие обстоятельства. Это были мой комфорт, мое удобство. Было мой идол. То, от чего Бог должен меня избавить. И слушай, не только меня. Какой бы ты ни был, если ты будешь помазанный Богом,
Бог создаст и проведет, чтобы тебя через... Поэтому, почему я это считаю, эту проповедь? Слушайте. Чтобы вы могли понять причину вашего испытания, причину вашей неприятности. Поэтому я сказал многоточие, потому что ты помазанный. Иногда тебе надо гордиться твоими испытаниями. Иногда тебе надо поднимать твои обои руки и говорить: очередное испытание. Слава тебе, Господь! Вот такой порой нужно быть нашей реакцией на испытание. То есть особенно, что связано с своим комфортом. Бог тебе обязательно проведет через серию испытаний, где ты лишишься лишней премисы. И со мной? Или вам неприятно это слышать? И когда он пришел, написано, когда Иисус пришел, братьям твоим, вы знаете, что Иисус думает? Он, наверное, думал, Иосиф думает. Он, наверное, думает: мои братья злые, они мне завидуют. Что у меня вот это костюм, поэтому они завидуют меня. Слушай, порой так и бывает, что Бог должен использовать чьи-то руки, чтобы обрезать нас. Но всякий раз, когда Бог использует, даже испытания приходят к нам через какие-то друзей, наших врагов, вот почему Бог говорит: никогда нельзя возненавидеть человека. Или вот почему Иисус говорит: возлюби твоих врагов. Потому что то, что Бог позволяет, чтобы случиться с собой, это только потому, что Бог это позволил. Никогда не возненавидеть человека, потому что тебе было плохо от него. Люби человека все равно. Разберись в духовном мире. Либо с дьяволом, либо с Богом. Вы слушаете меня? Поэтому, допустим, Иосиф мог бы сказать: вы, ребята, вы ревнивые такие. Потому что папа вас не шил одежду, поэтому вы меня ненавидите. Не. Если они это не сделал, кто-то другой сделает. По-любому ему надо было лишиться этот костюм. Поэтому очень часто наши обрезания пройдут руками чужих людей. Поэтому наша брань не против крови и плоти. Ефесянам 6:12 говорит нам. Поэтому мы не боремся, не воюем против людей. Мы должны любить людей, несмотря на то, что они делали против нас или делают против нас. Так что подумайте, братья и сестры, где твоя комфортная зона? Где твоя комфортная зона? Зона комфорта, значит. Что это, который тебя это самое дует чуть-чуть внутри? Ну, не обязательно, чтобы кто-то знал. Может быть, кто-то не знает, но это часто дует, это именно. Раздувает, да. Что это, что раздувает тебя? Тайна где-то там. Но не бойся. Но Бог может прийти и сказать: не надо снять это разноцветную одежду. Вы знаете, по какой причине? Чтобы единственный, что тебя будет раздувать, будет Господь, а не вещи, и не материальные вещи. Чтобы это не было. Чтобы единственный источник твоей гордости стала Иисус. У тебя будет машина, но она уже не будет источником твоей гордости. У тебя будет квартира, но она уже не будет источником твоей гордости. У тебя дети, но они уже не источник твоей гордости. Иисус тогда станет источником. У тебя церковь большая, но она уже не источник твоей гордости. Иисус будет источником твоей гордости. Отметьте себе это на всякий случай. Второй урок, который вынужден закончить и пройти Иосиф, и который ты тоже пройдешь, но, к сожалению, но, может быть, к счастью, это я называю уроком стих 24 стих, мы видим в 24 стихе. И взяли его,
И бросили его в ров. Ров же тот был пуст. Воды в нем не было. Слушайте внимательно. Слушайте внимательно. Слушайте. Заметьте себя, что в 23 стихе только что сняли его обет гордости, только что сняли его одежду разноцветную. И тут, словно Бога нет на земле, опять еще хуже неприятность. То есть, я это называю испытание, о, Господи, где ты? Напиши так. Вторая школа, которую тебе надо пройти, да. Ну, это тоже, да, то есть естественно, то есть неизбежно, как бы, да. Напиши тебе, второй урок, который мне нужно пройти, если потому что я помазанный, или если я хочу быть помазанный. Это школа, ой, Господь, где ты? Ой, это знакомый звук. Ой, Господь, Господи, где ты? Почему? И когда мы приходим к такому заключению, это когда у нас получается неприятности в цепи, цепями идут, или как мы это говорим, как бы цепная реакция неприятных событий в жизни. И мы думаем, Бог, ты что? То случилось, ты не помог, и это пришло, где ты? И тут опять, Боже мой, ты вообще пропал или вообще, может быть, тебе вообще уже нет на света или что ли? Успокойся. Потому что ты помазанный. Ты слишком дорог для Бога, чтобы остаться таким, как ты есть. Скажи твоему соседу, ты слишком дорог для Бога, чтобы Он тебя оставит такой, как ты есть. Вы не говорите девушки друг другу. Но это правда все равно. Ты слишком дорог для Бога, чтобы Он тебя оставил такой, как ты сейчас есть. Часто мы думаем, что мы нормальные. По крайней мере, мы думаем, я по крайней мере не хуже того. Или даже лучше вот третьего. Заметил кто-нибудь это когда-нибудь? Но это не потому, что ты лучше того или не хуже другого. Это просто потому, что ты дорог Богу. И именно в эти моменты проходят вроде бы, сплошные неприятности. Вроде бы пришел в церковь, все стало сначала нормально. А потом как пошло, да, так и должно быть. Но зачем или же почему Бог допускает такие ситуации? Напишите себе. Ты только что лишился своей это самое разноцветную одежду, и тут на тебе бросал вообще его в ров. Это происходит по первой причине, потому что Бог, и это было в жизни некоторых человек, у кого с этой стороны, у кого женская болезнь, положите руку на себе. Именем Иисуса будьте исцелены и здоровы. Слушайте меня. Это происходит, потому что необходимо, чтобы Бог скрыл или скрывал себя от тебя. Чтобы Он показался, что Он себя скрывает. Для того, чтобы ты мог Его искать. Чтобы ты мог развивать традицию и обещаю взыскать лицо Бога. Бог тебя загонит в такой угол.
Он поставит тебе такую цепочку неприятных событий, чтобы порой тебя заставить искать его лицо. Заставить искать Божье лицо. Когда ты говоришь: о, Господи, где ты? Когда ты чувствуешь, что мне хочется так сказать: Господь, где ты? Я не понимаю, что уже происходит. Вау! Услышь мою проповедь, вспомни мою проповедь тогда. Ага, я понял, все понятно, ну ладно. Значит, время приближается, что нужно куда-то закрыться. Уединяться надо, искать по-особенному его лицо. А ты думаешь: не, я же хожу в церковь и даже пою, даже проповедую, значит. У меня все в порядке, я думаю. Но если уже такие ситуации пришло, когда тебе приходится задать вопрос: о, Господи, где ты? То на 100%. Значит, время пришло, чтобы искать, чтобы ты побольше начал искать его. То есть, если Бог создает для тебя такую ситуацию, это значит, ты такой любимый у Него. Ты даже себя не представляешь. А если Он не создаст такую ситуацию в твоей жизни, ты гуляешь, ты и Он тебя не останавливает, ничего не говорит, и все как по маслу. За тебе надо плакать, дорогой. Значит, ты далек от Божьего совершенного действия. Может быть, ты дойдешь, конечно. Может быть, это пока временно. Но если ты помазанный, если ты особенный, возлюбен Господом, это неизбежно, что Он тебя проведет через такую ситуацию, чтобы ты начал поститься, очень поститься, чтобы ты начал искать его лицо. Но это не единственная причина, почему Он приводит нас к тому месту, где мы говорим: Господи, где ты? Следующая причина. Нет, в принципе, да. Следующая причина, почему Он проводит нас через такую ситуацию. Псалом 117. 117. Откройте, пожалуйста. 117. Псалом. Кто-нибудь нашел? Хорошее там место, я вам скажу. Давайте посмотрим с вами 8 стих. Бог хочет тебя привести к такому месту, где ты сможешь сказать, как Давид: лучше уповать на Господа, нежели надеяться на человека. Вот Бог специально будет скрывать себя, чтобы ты мог найти твое упование, полное упование, только в Нем. Скажите: только в Нем. Мое полное упование. И отметьте себе откройте также Евреям, тоже поможет вам. Евреям 13:5. Евреям 13:5. Написано такие слова: имейте нрав несребролюбивый. Поймите, братья и сестры, послушайте меня внимательно, минутку. Знаете, братья и сестры, слушайте. В принципе, когда мы все приходим к Богу, у нас без исключения, может быть, есть один какой-то процент, но 5% людей, у кого этого нет. Но большинство людей есть эгоистической натурой. Мы хотим себя устроить жизнь. Мы хотим себя безопасить. Это все почти есть. То есть мы хотим где-то там сзади вместе что-то охрану, гарантии, не гарантии, страховку какую-то иметь. То есть мы работаем на себе. И это часто приводит нас к тому, что мы где-то уже серебролюбимые. Вот, серебролюбивые. Но есть, когда Бог видит, что это некоторые у них нет, некоторые освобождаются сразу. Но слушай,
Если Бог видит, что это у тебя есть определенные испытания, через которые Он тебя пропустит. Он сначала должен собрать того, что у тебя было. Может быть, даже когда ты был в миру, у тебя никогда не было проблем с деньгами. С деньгами. Ты всегда зарабатывал без проблем. Но если Бог видит, что это скрывается где-то у тебя, даже если ты сам не заметил. Ты приходишь к Богу, и вместо, чтобы зарабатывать как никогда, ты вообще перестаешь зарабатывать. Слушай, есть некоторые вещи, что Бог сделает со твоим даром. Даже если со своим то, что у тебя было, чтобы освободить тебя. Иногда Он соберет эту способность, или этот дар, или эту вещь полностью, вот как у Иосифа. Он полностью собрал его это разноцветную одежду. Полностью собрал. Но у некоторых, допустим, Бог тебе дал эту способность. Он не соберет. Он может приостановить действие этого дара или способности, чтобы ты перестал уповаться на то, что вот, значит, я умею. Некоторые есть такие, которые думают, вот, Господь, я на себе уповал, я сам своя сила, я сам, вот моя голова. Придет время, когда твоя голова не очень-то помогает. Ты поймешь, что не надо даже уже на твою голову тоже уповаться слишком много. И есть определенные тесты, определенные испытания, которые Господь выпустит в твою жизнь. И ты будешь молиться до завтра, отпусти со 40 дней, ничего не будет. Пока ты не освободишься. Это если тебя Бог любит. Если Ему все равно, Он тебя оставит так. И ты погубишь твою жизнь. Но если Он любит тебя, если Его рука на тебе, это неизбежно. Порой Бог соберет эту вещь на время. Ты сделай все, что ты сможешь делать. Пока ты не придешь к тому месту, где ты скажешь, Господь, все, руки вверх, я сдаюсь. Теперь ты веди. Теперь ты сделай, Господь. Теперь ты помоги. Вот когда ты сдаешь, и говоришь, Господь, руки вверх, я только тебе уже поклоняюсь, вот тогда Он вернет тебе эту способность. Потому что ты теперь уже не сможешь гордиться этому, что это я умею, это я делаю, значит. Ага. Еще вам скажу, что Бог еще может делать с этим даром, который иногда Он дал вам этот дар, этот талант ваш. Он дал, чтобы даже использовать это, вы всасывали его. Очень часто люди мне говорят, почему Бог мне не дает это зарабатывать? Или почему у меня не получается? Ведь это прославит Бога. Ведь это Божий талант. Ведь Бог дает такой талант. Почему это Бог мне не дает использовать его? Почему Бог мне не дает открывать дверь? Слушай. Иногда Бог сознательно соберет у тебя того, что Он сам тебе даже дал. Он сам тебе дал. Он соберет иногда. И не только соберет, иногда сделает хуже. Он разломает, или как это? Сокрушит, разломит, и Он возьмет и как сосуду, и на полу перед твоим лицом бахш ударит по железу, чтобы она распалась, чтобы она в куски распалась, перед твоими глазами. И ты думаешь, Господи! А потом, через какое-то время Он приходит и показывает себя в роли горшечника твоей души и жизни. И собирает их еще раз. И опять красиво, как горшечник, берет сосуды и вмешает его опять в почву, как бы глину. Из глины опять сделает только на этот раз намного более красивый сосуд. Дай Богу аплодисменты. Но, братья и сестры, особенно это больно нам, когда Бог таким образом обращается
не просто с нашим даром, каким мы имеем, но особенно больно, когда Бог порой и Он вынужден это делать, когда Бог вот так обращается с нами, нашей жизнью. Иногда для того, чтобы Бог некоторые из нас использовал, иногда Он берет вообще нашу жизнь, как сосуд у Его руки. Он помазал нас, и Он берет эту сосуду и позволяет тебе, поднимает тебя и позволяет тебе упасть так, чтобы ты разбился в твои глаза и стал ничтожным, чтобы ты в свои собственные глаза видишь, что все, я уже разбит окончательно. Во! А потом Он приходит к тебе и проявляет свое искусство горшечника и начинает тебя строить с нуля, слепить. Но после этого что-то получится. Не просто красивое, но прекрасное, что все, никто не сможет пройти мимо. Никто не сможет пройти мимо тебя. Просто так, чтобы не гакнули. Они увидят, что тут здорово поработал Бог. Не продолжить или не стоит? Хорошо. Но во всех этой ситуации очень часто мы начнем думать: о, Господи, где ты? Наверное, я уже отступник. Наверное, все уже пропало. Наверное, я уже ничего не получится. Но посмотри 5 стих Евреям 13. Имейте нрав несребаловливый, довольствуя тем, что есть. Значит, если у тебя пока испытание, довольствуя тем. Если у тебя пока в разбитом состоянии, довольствуя тем. Значит, если у тебя пока время лишения, когда как раз Бог собрал только что того, то, что ты имел, довольствуя тем. Значит, если ты в время пока, когда Бог только что твой разновидную это самое собрал, довольствуя тем, что каждый имеет. Потому что написано: ибо сам Он сказал: не оставлю тебя и не покину тебя. Это значит, как в то время, когда мы часто задаем вопрос: о, Господи, где ты? Оказывается, Он нас не оставит в это время. Оказывается, в это время Он даже не покинул нас. И это мы думаем, но Ему порой нужно закрыть свои глаза, чтобы помочь нам. Чтобы помочь нам. Подними свои руки и скажи: Господь, спасибо за все испытания, которые ты доверяешь мне пройти. Спасибо. Я благодарен во имя Иисуса Христа. 3 испытание. Быстрее. Я сейчас пойду. Посмотрите, пожалуйста, вместе со мной 24 опять стих. Это какой 3 сейчас испытание, да? 3 урок. Да, 3 урок. 3 урок. 20 стих, посмотрите. Не евреи, Бытие 37. Бытие 37, 20 стих. Его братья сказали: пойдем теперь и убьем его. О, это уже покруче. Это уже покруче, братья. Пойдем теперь и убьем его. И бросим его в какой-нибудь ров и скажем, что хищный зверь съел его. И увидим, что будет с его снов. Это самое важное испытание для вас. Потому что многие из вас вы не понимаете, почему, что происходит. Слушайте меня, напишите себе. Иосиф знал, что его братья ненавидели его. Но он никогда в самых больших его мечтах и фантазии он никогда бы не думал и не мог бы представить себе, что они могли бы задумать его убить, родного брата убить. Вы представляете себе, какое разочарование он
пережил в это время. Какой удар он пережил. Он там был, и его хотят убить. Можно с ума зайти своими братьями. Слушай меня внимательно. Это подсказывает нам до третье испытание. Чтобы не упасть. Да. Третье испытание – это то, что Бог, если Он тебя действительно хочет использовать, будет сознательно пускать тебя через такие ситуации, чтобы люди подвели тебя и разочаровали тебя, чтобы ты мог видеть порочность природы человека, порочность человеческой природы, чтобы ты мог видеть слабость человека, человеческой натуры. То есть Бог позволит порой тебе пережить самые болезненные, разочаровательные такие, покажет тебе такие моменты, даже оттек, на кого ты больше всего полагаешься. Иногда, особенно Бог допускает это в жизни христиан. Вы знаете почему? Потому что после покаяния христиане любят думать, что в церкви все идеалы. Все начинают думать, что в церкви все хорошие и все отлично. Даже некоторые начинают думать, что пастор непогрешный. И христиане тоже неподступны. Но потому что у тебя есть такие мысли под головой, или у тебя есть такие и мысли, Бог хотел тебя освободить от таких вещей. Бог хочет тебя привести из мира фантазии и нереальности и иллюзий, пустить тебя на землю чуть-чуть. Иногда лучший способ, как Бог может это делать, не кроме как через какие-то испытания в этом плане. Ты думаешь, что это человек, ну, он это не сделает. Не, он это не так не сделает. И он взял бак, иногда Бог позволяет ему забить что-то. Или ему, или Бог ему не дал возможность, чтобы у него вышло. А ты на него полагался, не на Бога? И привет! Добро пожаловать! И ты начинаешь обижаться, что человек так, а я не думаю, что он такой, я не... Ну, детство. Начинает думать, а я думаю, что христиане другие, я думаю, что христиане не могут поступать так, христиане такие, христиане верующие, как верующие могут. Ну, брось ты! Не он виноват, а Бог заинтересован в тебе. И это над тобой Бог работает. Кто-нибудь тут когда-нибудь пережил разочарование от верующих когда-нибудь, да? Есть ли? О, сколько рук! Скажи кому-то из них, это над тобой Бог работает. Или вам неприятно слышать такие вещи? Почему я думал, что это самое важное? Потому что кто-то из нас начинает думать, вот, значит, я уйду с этой церкви, или я вообще не буду верующим, если верующие такие. Hello. Проснись. Бог проводит нас обязательно через такие испытания, чтобы мы могли знать, что в любом случае, даже самые лучшие, из самых лучших из человеков, все равно имеет греховную природу. Даже самые лучшие из нас, мы есть люди все равно. И чтобы мы никогда не заменили Бога лице человека.
Он единственный, кто тебя не подведет. Иногда даже Бог позволит, чтобы ты пережил такие разочарования через от твоего очень близкого человека. От жены, мужа, родителей или детей порой. Неужели это может быть? Начни полагаться на него. Пускай ты сможешь сказать: Господь моя крепость, Господь сила моя. Бог хочет тебя привести в такую ситуацию, где ты сможешь такое сказать: Господь сила моя и крепость жизни моей. Следующее. 4, потому что 5 пункт надо будет. 5 пунктов надо пройти. Давайте до того, как мы пойдем к 4 стиху, откройте, пожалуйста, от Луки. От Луки. Там есть интересное такое, мне нравится это местописание. От Луки 18:18. От Луки 18:18. Я знаю, что вы устали, но я вам скажу, это слово слишком важное, чтобы пропустить его. Даже если устали, нужно досидеть. Кто согласен со мной? Потому что у меня только будет с вами возможность раз в месяц читать проповедь. И вы должны напитаться так хорошо в духе, чтобы плюс то, что вам будет давать по вашим церквям, но чтобы вы не голодали конкретно до следующего месяца. Служение помазания. От Луки 18, 19 стихи. Пришел второй и сказал: Господин. Боже мой, куда я попал? 18. Да. И спросил его некто из начальствующих: Учитель благий. Это значит учитель хороший. Хороший учитель. Что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную? В принципе, этот человек задал вопрос не о благости человека. Он задал вопрос о том, чтобы наследовать Царство Небесное. Иисус мог бы пренебрегать этот учитель благий и ответить на его вопрос. Но Иисус заметил, что no. Есть что-то тут, которое нужно сделать корректировки. Есть что-то тут, которое надо исправить. Неправильное мышление человека. Иисус говорит ему, он не отвечает на его вопрос. Он наоборот говорит ему, Иисус сказал ему: что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог. Это же не вопрос, который он задал. Он задал совсем другой вопрос. Как что мне делать, чтобы наследовать? Но Иисус видит, что этот урок надо донести до всех. То никто. Почему Иисус был, он не загрешил? Даже у него не было одного греха. Он даже сказал: пока я в плоти. Даже я Иисус в плоти. Никто не благ, кроме Отец Небесный. Потому что ты будешь ожидать от меня одно, и ты можешь получить совсем противоположное. И ты начинаешь думать, что он даже не такой, как я, он даже не такой святой, как я думал. Он даже не такой святой, он себя называет Иисус. Да, он все еще Иисус. Но твоя проблема в том, что ты думал, что он благий, один Бог благ. Но порой мы думаем, что мы это знаем. Но Бог уже видит сердце. Он видит, что нет, порой нам нужно пройти кое-какие испытания, чтобы дошло. Вот есть определенные испытания, которые Господь непосредственно направит на твой путь. Или пропустит, чтобы ты прошел. Чтобы тебя просто научить этот урок. Еще 2 пункта. 4 пункт. Вот. И будет один только. Оставаться. Давайте вернемся к этому Бытие. Вернемся к этому месту Бытие. 24 стих. 24 стих написано: и взяли его, и бросили его в ров. Ров же тот был пуст, воды в нем не было.
Слушайте меня внимательно. Бросили его в ров. Для какой цели? Кто знает? Чтобы умереть. Они хотели его убить. Они сказали, давайте убьем его и бросим его туда. И они хотели его конкретно убить. Слушай. Какие были места у Иосифа, когда он был там в рве? Он думал, что он 100% уже умрет. Он знал, он слышал, как они говорили, мы убьем тебя. Он слышал, как кто-то предложил, бросим его там и скажем, что его разорвало лев, зверь, что он умер. Никто его не увидит, несколько метров в длину. Он уже считал себя мертвым. Слушайте меня все. Это очень важный пункт. Если Бог по-настоящему хочет кого-то использовать, Бог проведет его через смерть. И кто из вас знал, что он не умер? Но почему тогда я говорю через смерть? Потому что пока он там был во рву, он успел примириться с мыслью, что он успел умереть. Братья, никто не осуществит Божье призвание для его жизни, пока не умрет. Пока ты не умрешь для собственных желаний, не умреть физически для собственной цели, пока ты не умрешь для собственных видения и собственной мечты, пока ты не умрешь для собственных иллюзий и карьеризма, жди испытания, жди. Потому что Бог будет повторять эти испытания и будет посылать их, сколько можно их, пока он не добьется цели. Но вы видите, что это 4-е испытание, да? Слушайте меня внимательно. Успех в служении во многом зависит от того, насколько человек Божий помазанный усваивает и преодолевает эти испытания успешно. Допустим, если ты не прошел определенные испытания, которые Бог хочет тебя пропустить, ты не продвигаешься в духовном мире, пока ты будешь на этом стадии. Бог посылает следующее испытание людям. Слушайте меня внимательно. Вы слушаете? Плачет. Но ничего, это Дух Святой исходит на нее. Вы слушаете меня, да? Бог, когда Он посылает следующее испытание в твою жизнь, это значит, ты успешный. Это значит, ты уже какое-то испытание успешно преодолевал. Если следующее испытание приходит в твою жизнь, это знак, что возвещение ждет тебя. Каждое испытание приходит только тогда, когда Бог принимает решение тебя понять еще выше в чем-то. Если у тебя давно, наоборот, не было испытаний, значит, ты на том же уровне горе тебе. Горе тебе. Так что, в принципе, испытания и искушения, и проблемы, и неприятности, пастор Галия, не такие хуже, плохие, как мы думаем. Правильно? Потому что если не будут эти все очередные испытания, значит, ты не растешь в духовных вещах. Но следующее испытание Бог пропустит и высвободит твою жизнь только тогда, когда Он убедился в том, что ты готов для следующей стадии развития. Вы слушаете меня, да? Так что, допустим, это 4-я стадия. И мы говорим, здесь он был во рву. Представьте себе во рву и несколько метров внутри. И люди уже говорят, что мы уходим, все. Он думал, что все, я уже конченый человек. У него раньше была гордость от того, что вот у меня такие сны снятся. Значит, мои братья преклонятся мне.
Даже папа и мама преклоняются мне. Значит, вот я такой большой. Бог, он думает, что он есть, и он представляет себе кто-то, ну, кого-то в себе. Алло? Слушай меня. Бог специально проведет через тебя, через такие испытания, если он тебя любит, и он хочет тебя использовать, если ты дорог в его ушах, если он действительно хочет, чтобы его благодать шла через тебя, чтобы ты пришел в таком месте смерти, то ты уже перестаешь думать, что ты вообще представляешь что-то из себя. Поэтому я не могу понять, как люди гордятся. Есть люди, которые у них гордость. Если у тебя гордость, Бог знает, как разбираться там. Вот это то, что сказал Т.Л. Осборн. То проблема верующих, это не с гордостью, это чтобы они осознали, кто они вообще. Достоинство. Потому что если у тебя гордость, у Бога есть тысячу способов, как тебе укорить. Вот. Пока человек не окажется на место смерти во своей собственной рву, ты никогда не поймешь, что ты вообще никто. И у него все амбиции жизненные, что мне все преклонятся, значит я буду царить, значит, вот пастор, вот у меня 4000 человек или 5000 человек, значит я буду конкретным начальником, значит, какой я буду пастором? Бог говорит, конечно, это будет. Когда Иосиф так думал, Бог знал, что это будет все равно. То, что Бог тебе показал, будет. Но чтобы дойти туда, Бог необходимо тебе помочь этими испытаниями, чтобы тебя подготовить к той возвышенности, к которой Он тебя приводит. Если Он тебя не пришлет и не пошлет эти испытания, то, что Он тебя приготовит, тебе не достиг. Ты умрешь на дороге. Ты погибнешь на дороге. Поэтому Бог специально. Бог, когда Он был во рву, Он уже успел думать, что все. То есть для него уже ничего не существует. Слушай, я вам скажу, в моей жизни, когда мне было 19 лет, Бог мне показал видение. То, что я сейчас вижу, это, наверное, 1 или меньше 1% того, что Бог мне показал во сне. Я стоял и я видел сотни тысяч людей. Белые. Я думал, почему белые? Я темный. Потому что всю жизнь я привык, чтобы на евангелизации где сотни тысяч только темные. Только в Африке собирают такие толпы. А тут я вижу белых. И Бог мне говорит, и, дух Господа Бога на мне. Ибо я помазал тебе благовествовать ночи. Проповедовать им слепым прозрением, открыть, узникам, дверь или что-нибудь. Все эти 61 главу Исаия. Представляете, братья, это было так четко и реально. После этого Бог говорит, не думай, что ты молод, и так далее, и так далее. 3 дня подряд, те же самые сны. Конкретный голос Божий, как будто я был в комнате, 4 человека был со мной в комнате, никто не слышал, только я. Не слух, но когда я читал Библию. Как будто каждое слово поглощало меня. Это было реальное Божье посещение, которое я единственный, когда у меня был сон, который я бы сказал сына, это был сон, который сбивается. Но после даже такого посещения, слушайте, братья, после такого посещения, 3 года после этого, я трижды думал, когда это было при Советском Союзе, когда я уже учился в Советском Союзе, при коммунизме, подпольная церковь, я жил в общежитии, студенты из 16 тысяч, только 3 верующие, остальные верующие туда-сюда, вот непонятно. Я думал, 3 раза я размышлял о том, что я попаду в психиатрическую больницу. 3 раза я думал, не то, что стану проповедником или великим. Я думал, вообще я буду жить в сумасшедшем доме. 3 раза у меня такие мысли посещали. Я думал, не то, что стану кем-то.
Потому что такие проблемы приходили, что я думал, что все. Это во-первых. А потом целые 4 года я молился и просил Бога, лишь бы я остался на плаву, чтобы не утонуть. Я думал, лишь бы остаться верующим, лишь бы дай мне просто остаться и закончить университет верующим. Когда я доберусь домой в Африку, тогда у меня вера опять будет станет на крепкий. Теперь просто дай мне выжить, чтобы не утонуть. Просто остаться на плаву, лишь бы выжить как христианин. Уже не хотелось ни быть проповедником, ни большую церковь иметь, ни тем более толпу, ничего уже не хотелось, лишь бы остаться живым. Я понял этого Иосифа. Это называется испытание рва. Когда ты попадаешь в твою рву, порой твоя молитва только одно, лишь бы выжить, Господь. Это значит, ты пришел в место смерти. Так полезно, я вам скажу. Такое полезное, что... Поэтому теперь, когда Бог меня проводит через этого, я не забываю эти дни. Я не забываю. И это напоминает мне, что я никто, если бы не Господь, который был со мной. Вот там и в других испытаниях, которые Иосиф прошел, вот откуда он научился урок о том, что ни за что не надо гордиться. Не надо гордиться самим себе, надо гордиться только Господом. Вот откуда он нашел урок прощения. Последний урок, 5. Последний урок. 28 стих. 37 глава Бытия. Hello? Вы все еще здесь? А 28 стих. Вы слушаете внимательно? Это последний. Конечно, их много. Возьмите мою книгу «Пустыня». Вы увидите другие там. Тут другие совсем. 28 стих. И когда приходили купцы мадиамские, вытащили Иосифа из рва и продали Иосифа измаилитянам за 20 серебряников. А они отвели Иосифа в Египет. Слушайте. Второй урок. Аминь. Просто урок, промежуточный урок. Напишите себе. Послушайте меня. Промежуточный. Такой промежуточный. Это не 5. Это просто отметка. Нельзя. Отметьте себе. Он думал, что он умрет. Ворву. Он думал, он умрет. Ворву. Иосиф думал, что он умрет во рву. Он был лицом к лицу смертью. Алло, слушайте, что случилось? Вместо смерти он нашел избавление. Те, которые его бросили туда, вытащили его. Слушай меня внимательно. При каждом испытании твоей жизни Бог всегда будет находить для тебя relief. What do you call that? Что-то как назвать это? Relief. Облегчение. Он будет тебе устраивать какие-то облегчения. Временное облегчение. Допустим, если ты после каждого испытания, особенно когда Бог уже добился своей целью, Он даст тебе особый подъем.
Asobe uspech, asobe sinonimi, питайте мне. Особо облегчение, особо подъем, особо... Вот как это называется? Ну, давай, да. Ободрение, да. Утешение, ободрение. Да. Ободрение, укрепление, есть слово. Ободрение, поддержка. Вот Бог всегда умеет. У него сотни и тысячи способов, как ободрять и поднимать. И поощрять тебе. Слушайте, братья и сестры. Когда мне все благословения, которые у меня есть сегодня, я получал, и когда мне было тяжелее всего. Когда мой паспорт пропал, мне сказали выехать из страны через 14 дней, тогда Бог мне дал 4-комнатную квартиру. И я сказал Богу: Господь, зачем мне, когда мне нужно ехать? А он увидел, наоборот, что я прошел эту стадию испытания. Теперь на тебе поощрение. Готовься для следующего. Когда сказали, что никто уже не поможет, уже только суд. Когда мы пошли в суд, уже никто ничего не мог решить. Суд. Пока еще идет судебное разбирательство, не знаем, что будет. Бог мне подарил машину. Джип. Вы знаете, когда было тяжелее всего, когда я не мог, я вообще жил здесь без визы, без паспорта, без документа, и нужно было получить вообще какой-то документ. Вы знаете, что в это время случилось? Когда у меня все, уже сказали, все, ничего не будет. Бог мне подарил ребенка. Тут тоже, когда Иосиф пришел к месту смерти, он думал уже все, уже сдался. Бог увидел его, он прошел экзамен, послал их обратно. И сверхъестественным движением Божьим Бог нашел какие-то мадианитян. Тогда не было самолетов, вы знаете. Тогда не было машин. Тогда не было джипов. Бог приготовил их заранее. И направил их именно этим путем, чтобы они пришли вовремя. Именно чтобы это совпало с тем временем, когда Иосиф закончит его тест. И божественным руководством они не планировали опустить или вытащить его. Но божественной рукой, как только что эти люди, которые хотели убить, увидели Божьих посланников, мадилитяне, у них пробудилась другую мысль — вытащить. Вы представляете себе, какое облегчение? Он думал, что он умрет, и тут свет, и тут солнце. Слава тебе, Господи, я думал, что я уже не умру. Бог тебя приведет к такому месту, где ты будешь обязан Богу каждое дыхание твоего сердца. Бог тебя приведет через такое место, и в такое место, где ты будешь знать, что даже то, что ты живешь, и одеваешься, это Божья благодать. Это не 5-й пункт, это просто, между прочим, утешение, да. 5-й пункт теперь. Вместо смерти он поехал в богатую страну. Но это 28 стих, и когда приходили купцы, мадианские, вытащили Иосифа из рва и продали Иосифа измаильтянам за 20 серебряников, а они отвели Иисуса в Египет. Слушайте мне 5-й и последний пункт. Кто-нибудь готов слышать? 5-й пункт. 5-й урок. Эти уроки, это не пункты, это уроки. 5-й урок. Они продали Иосифа в далекую страну.
Слушайте внимательно. Если ты дорог Богу, и если ты помазан Богом на великие дела, Бог позволит тебе пройти через такие ситуации в жизни, где уже не будет места и возможности возврата. Где ты не сможешь сказать, я вернусь домой или я вернусь назад. Бог проведет тебя через такие ситуации в жизни, где ты не сможешь сказать, значит, если Он любит тебя, если ты дорог Ему, ты уже не сможешь, ты приходишь в такое место, где ты просто понимаешь, что тебе уже дороги назад нет. Ты уже не сможешь вернуться назад в прошлую жизнь, ты уже не сможешь быть неверующим больше, ты уже не сможешь быть таким, как ты был раньше. Ты просто понимаешь, что все, завязалось. Это уже мост за мной зажжен. Сожжен мост. Мост. Уже все. Пути назад. А это не просто так приходит. И слушай, и такие ситуации подобные же придут в твоей жизни, когда ты поймешь, что пути назад не только нет от следования за Иисусом, но от призвания нет. Когда ты начинаешь понять, что у тебя призвание насколько реальное, ты уже прошел столько, ты уже заплатил столько, что отказаться от призвания. Ты просто знаешь, что нужно пройти еще. Давай пройдем. Но пути назад уже нет. Что нужно еще пережить? Давай переживем. Но пути назад уже нет. Зажег мост. Именно это, что обозначает, что Иосифа продали в далекую страну. Он даже не знал направления. Потому что ему продали не египтянам. Его продали не египтянам. Его продали медианам. А медиане уже послали его вообще другое, уже совсем направление. Даже если его братья хотели его искать, они его никак бы не искали в Египте. Они бы искали его в Мадиане. Бог создал такую ситуацию, чтобы не было пути назад, возврата. Дорогой мой, и тебе Бог создал ситуацию, чтобы у тебя не было пути назад или возврата. Все, кто чувствует, что для них эту проповедь, поднимите свои руки. Встаньте, пожалуйста, мы будем молиться. Подними свои руки к Богу, говори, Господь, все, я посвящаю свою жизнь. Чтобы ты меня не сокрушил, я посвящаю. Сокрушаю себя. Отдаю тебе все, чтобы не пришлось отдать это иными путями. Помоги мне, Господь. Поговори с Господом, посвяти твою жизнь Ему. Посвяти свое сердце Ему. Посвяти свою судьбу Ему. Посвяти и благодари за все испытания, за все пути, которые Он тебя проводит, за все, что Он позволяет тебе пройти. Благодари Его за все. Благодари Его за все. Благодари Его за все. Благодари Его за все. И скажи, Господь, только Ты нужен мне. Только Ты нужен мне. Братья и сестры, если вы думаете, что это слово имеет отношение к вам, сделайте шаг вперед. Я хочу помолиться за всех, кто чувствует особое призвание и помазание на свою жизнь, что это слово для меня. Я хочу быть помазанным, потому что у нас служение помазания. Пройдите сюда вперед. Даже есть, просто сделайте шаг вперед. И свое место. Сделайте, пройдите один ряд вперед. Сюда, все сюда впереди. Все, кто чувствует, поближе до отпора на сцену, до отпора. Кто чувствует, что это слово для него, и ты хочешь, чтобы Бог тебя помазал, пожалуйста, сделайте шаг впереди, мы ждем вас. Сюда вперед. Вот сюда все. Забудь все это место, все впереди, поближе, как можно. Группа порядка, позвольте им до этой... Андрей, до этой полосы. И сюда тоже, до полосы сюда. Вот. Пройдите все сюда вперед.
И на балконе, если вы хотите, чтобы я молился, чтобы Бог помазал вас на этом направлении, поднимите свои руки или что-нибудь. Сделайте просто шаг вперед. Хоть один шаг. Кто-нибудь понял что-нибудь сегодня? А вы знаете, что я думаю? Я думаю, вы просто думаете, что вы поняли. Вы это поймете после того, как вы прочтете или послушаете еще раза 3 или 5. Теперь скажи Богу, ты нуждаешься в Божьей Его благо. Не надо полагаться на тебе, что ты пройдешь, что ты пройдешь. Скажи Ему, Господь, теперь я нуждаюсь в Твоей особой благодати, чтобы пройти все, через чего мне нужно будет пройти в моей жизни. Просмотри на всю твою жизнь вперед. Скажи, Господь, я полагаюсь на Твою благодать, чтобы пройти через всего, что мне надо будет пройти на мою жизнь. Посвяти себя и все будущие испытания. И скажи Ему, Господь, Твоей благодати, Твоей власти, я только буду радоваться, буду только благодарить Тебе за все, что Ты позволишь мне пройти. Это привилегия, если Бог тебя доверяет пройти через очередное испытание. Это такое счастье, это такое привилегия. Благодари Бога за них заранее. Написано, примите, братья мои, великой радостью принимайте, братья мои, когда падаете в различные испытания. Великой радостью. Поблагодарите наперед за все ситуации. И что ни одна из них не позволит тебе, не составит тебе сомнения в Божьей благодати и благости. Благодари Его наперед. Господь, Ты имеешь меня на все сто. Все. Я благодарю, что Ты созидаешь меня. Созидаешь мою судьбу. Созидаешь мое будущее. Созидаешь мое завтра. Ты строишь огромный дом, который я не знаю еще. А который я не знаю. Но я знаю, что Ты строишь. Прежде чем я помолюсь за вас, послушай финал, какой будет у вас. Это будет такой же финал, такой был у Иосифа. Просто послушайте. Я читаю Бытие 45, с 3 по 9 стихи. «И сказал Иосиф братьям своим, я Иосиф, жив ли еще отец мой? Но братья его не могли отвечать ему, потому что они смутились перед ним. И сказал Иосиф братьям своим, подойдите ко мне. Они подошли. Он сказал, я Иосиф, брат ваш, которого вы продали в Египет. Но теперь не печальтесь и не жалейте о том, что вы продали меня сюда, потому что Бог послал меня перед вами для сохранения вашей жизни. Ибо теперь 2 года голода на земле, еще 5 лет, которые ни орать, ни жать не будут. Бог же послал меня перед вами, чтобы оставить вас на земле и сохранить вашу жизнь великим избавлением. Итак, не вы послали меня сюда, но Бог, который и поставил меня отцом фараону, и господином во всей домом его, и владыкою во всей земле египетской. Идите скорее к отцу моему, и скажите ему, так говорит сын твой Иосиф, Бог поставил меня господином над всем Египтом. Приди ко мне немедленно. Причина всех твоих испытаний, потому что Бог хочет сделать из тебя никто кем-то. Бог хочет тебя поставить выше, чем в твоем роду, в твоем роде кого-то были выше, чем кого-то был возвышен. Бог хочет тебя возвысить, поставить господином и использовать тебе благодаря твоим испытаниям, чтобы других избавлять и другим сохранить жизнь. Это смысл. Ты имеешь великую судьбу. Великую судьбу. И твое свидетельство и мое будет подобно на Иосифа, на свидетельство. Скажи ему, я принимаю это, Господь.
Закрой твои глаза и поговори с ним. Я верю в это призвание. Я верю, Господь, что Ты осуществишь это. Господь, я верю Тебе. Я верю Тебе, Господь. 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 Я верю Тебе. Аминь.